Все, иду. Выбралась до спортзала. Вделась не по спортивному, а так. А так, чтобы, короче, не жалко за футболку кинуть, потом стирать тоже. Но я не планирую прям спортом-спортом. Думаю, просто похожу по дорожке минут 15 под наклоном. Кому интересна такая информация. Потом попробуйте ступеньки, движущиеся. Ни разу не пробовала. Мне кажется, они тяжелые. И там еще есть велосипеды, два вида велосипедов. Вот велики мне классно, мне нравится. Как там? Ну едут, жопа нет. Но оно хорошо все равно для, для коленей. Бо я когда ходила на эти процедуры специально по коленям, то меня заставлял на велосипеде 15 минут. И я почувствовала, что велик классно для, для коленных вот этих там сухожилий, что там и велик просто. В общем, так. Ну, подивлюсь, может, полчасика. Я пока дойду до этого спортзала, у меня уже кардио. Хайкинг. Тут тоже такие верх А вчера я была... Я вчера была... Ну, вчера у меня была с тренером же, с моим этим спортсменком. Рука болит держать. С Габриэлем. Видишь, потом в конце. Ну что, ты массаж хочешь? Конечно. Конечно. Я за ради массажа хожу. Давай-ка же попробуем как из другого кресла. И не включив не гидро, а вот этот механический. Сейчас покажу. Как красивый у нас фонтанчик. Вот этот дом уже покрашен. Видите, такой белый и черный. Но мне старая покраска больше нравилась. Это серенькая такая. И синяя, и коричневая. А вот просто черно-белая. фонтанчик у нас. И вот эти лавочки новые понаставляли вдоль озера. И вот такие кресла выставляли. Интересно, а что в конце лета? Это еще как бы надо было в начале лета, да? Такие уютные домики, как будто бы они так германские. Как сказочные. Вот это специально там кулечки для собачьи чьих какашек. То что уже спрошу. А вот это наш спорт, ну вот нашего комплекса маленький. Ну он маленький такой. В принципе, можно мне и тут будет. Это я прошла полдороги. А еще полдороги и будет мой спортзал. Ну, мне уже мой спортзал нравится. Мне уже нравится, что там. Блять, вечно микрофон затор. Мне уже нравится, что там музыка грая. уже нравится, что там кондиционеры фигачат то я когда то первый раз зашла, подумала, холодно. Ну, это ж холодно, если ты стоишь, ничего не делаешь. Когда занимаешься, классно, что кондиционеры. Вертолет военный. но ну, я сейчас не спину, так быстро лететь. Возле нас военная база, блядь, поселилась. И тут часто военные вертолеты летают и самолеты. Они отличаются от пассажирских тем, что они темные, ну, черные. Ну, я знаю, что нашла кому это рассказывать, ну. Ну, а что, расскажу я, как тут бачу, что... А я ж не знала, потом кажу Стивену, что это тут военные эти летают? А он говорит, это да, у нас военная база. Кажу, ты что, вообще, чешу? что? Что нельзя поселиться, где нема военной базы. А что? Я говорю, потому что вы американцы войны не бачили, и вам, вы даже не задумываетесь. А потом показалось, и какое-то объявление побачила там что-то в Одессе, там где продают квартиры. И там типа продается квартира, такая классная, это все, мол, продается квартира, не шахидная сторона. Все, же говорит, я не могу за вас, украинцы, вы говорите, такие прикольные. <laughs> продается квартира, ну, преимущество в том, что не шахедная сторона. Не, ну я понимаю, что это не смешно, девочки, я ж понимаю, ну... Но... Блин. Конечно, прикольные у нас люди. Ну, что уже подстроилась. для да, спортсменка все равно? Стивен так удивился, каже, что а ты... Ну, у меня, как обычно, один день занятий, второй день отдыха. Так я же говорю, сегодня мясо буду есть, мне надо жиры свои будущие отработать. Стивен так глянул. Подумал, наверное, какой любовник появился в ней в спортзале, что он туда день за, дне, за днем прется. Чуть-чуть так прочитала во взгляде. по специальный зал. Ты можешь взять ключи и устроить там пати. Там ну, как бы такая кухня, большой стол, ну, чтобы дома не сидеть, допустим, если до тебе гости пришли. Ты можешь там, короче, поотмечать какое-то торжество. Пустой ну, бутылкой, дурочка. Я же с собой воду тягала. А там же шки. есть вода, Валя. Просто приедешь до краника, набери. Так что можно какую-то маленькую, ну, брать с собой, просто бегать до того краника, набирать и пить. Вода тут классная. Я не знаю, что они все пьют бутылированную воду. Всех привчили до этой бутилированной воды. Тут очень хорошая вода. водички на берегу. Гляньте, какая чипса! Ни хрена все. А, Видите, если с маленькой этой бутылочкой просто набирают воду. А я и по как литра купила. Не два, тут полтора. Это прикол, да? У нее жопа красивая Это коты Я тут бачила две девочки Явно славянки были Дорожка, велики А, вот такие Забыла, как эта штука называется Забыла, как эта штука называется но я на дорожку Бачится себе женщина Раз и занимается Поехали. Вот тут еще можно регулировать. Два, один, два, два. И селом спортзал. Каждый себе занимается чем хочет. Икон. Ни на кого не обращай внимания. Что хочешь, ты роби. Кто не дивится, толстая ты, какая ты пришла. Что ты робишь? Всем посрать. Ледёжью пришла домой ледёжью. Папердушка старенькая. Ну все. Дальше покажу, как я буду жрать. В три рота запыхать. Я сознавался. Ну сначала спорт. переживаю, что я ухожу. Ой, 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 ой. Все, красивая женщина едет в ресторан. Есть мясо. Я обрезала негти помыла шею, почистила пятки на ногах, Вдила на мысто. накрасила струшечки, натягнула маску с фильтрами, чтобы быть еще более красивее, чтобы всем моим, чтобы моему обществу резинотехнических изделий чуть-чуть передельники у них подерлись. Гим-гим-гим-гим-гим. Вот. Идем, и такие, Стивен Кажешевин в туфлях, я был на свадьбе. А я говорю, О, у меня сумочка, это моя свадебная сумочка. Я на свадьбе была с ней. И так я ее, кстати, в этот ресторан и тягаю. Ну, сумочка, как она, называется. Чи, как он называется? объяснить колхозница, как он называется. Она просто по цвету мне подходит до моих туфель. Я сейчас покажу. Сумочка, это такие телесные и сумочка. Едем в бразильский какой-то стейкхаус. Есть много мяса. Будем есть мясо с мясом. И он говорит, ты хоть салатика возьми. Я говорю, не знаю, я, наверное, буду есть просто мясо. Вот, сейчас Валя там выпьет вот еще алкоголю. И может вам что-то расскажет. Я всегда под пивку что-то рассказывает. Что хотела сказать. А, а, может мы будем ехать, а темно уже будет. Денчик залишився вдома. Він в курсі діла, він бачить, якщо ми вдіваємося, якщо я щось, ну, перед зеркалом стою і щось одягаю довго, то він все, він вже голову опустив, він, він все розуміє, йому навіть не треба казати, що не, ну, я кажу, Денчик, ти остаєшся дома, все йому кажу. Щось темніше, я чого темніше. Вот. І зараз прийдемо в ресторан, будемо жертви, я вам розкажу, що мені Стівен подарив. Я Девочки, я не можу цю прическу уложить. Она задумана, она, короче, без, как це сказать, без слоев, да? И она вот так вот так. Но ну, мне так тоже уже нравится. Я так психовала, не знаю, что делать, не знаю, что делать. Ну, я ж сама хотела отращивать. Ну, девочка мне там сэкономила, она тут мне не выстрела. Чого так. Я такая прилизана, я такая никогда не была прилизана. Что привыкнуть мне не надо. У меня всегда тут какой-то такой объем. Что у меня не получилось объем сделать, и шуст мне надо купить какой-то... Ну короче, что-то я не могу еще чуть-чуть проловчиться, как мне его вкладать. Ем... Ну так тоже ничего. Ну такая тоже должна быть, правильно? Не все ж не спикся мы всю жизнь ходить женщина женщина такая себе уже настоящая элегантная Ой.